Ёп! Он разбил, ебал. Нехило. Ебашился. А что же он так, блядь, куда он летел? Пидор, блядь! Кручу педали, кручу, с горы, как птица лечу. Спешу, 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 спешу налегке, навстречу радуге дуге. Пусть! Твою мать! Дим, это самодельное? А? Нет. Видишь, какой важный. Гоняет, подрезает, сигналит. О, Врезались, блядь! капец! Пиздец нахуй. Только не бей его, братан, что ты его бьешь? Видишь, пьян. В натуре. Шайтанама, блядь! И смотри, смотри, без номеров убегает. У меня запись стоит, надо ему телефон оставить хотя бы. Шайтанама! Блядь, пьяный что ли? Главное, чтобы меня еще не стукнул. Да, он сейчас он пьяный, наверное.
Догоняй, догоняй! Пьяный, блядь, вновь. Кошмар. Кошмар. По ней обижается. Тихо, тихо. Сигналим. Вы что, охуели, что ли? Вы что, охуели, ребята? Ёбаный по голове. Ой. Ладно, нас уже вроде 2 зверя напали. Ты видел, что произошло? Ох, ёб твою мать. Баран. Твою мать, а. Спроси, может помочь? Куда он сделал, пап? Ну вообще. Это мамашка вообще придурочная. Кто мама? Блядь! Ёбаный урод, блядь! Бестолковый, сука! Вообще, Ебанутый, блядь. Ты дебил, потому что. Нет, жилист нормально стоит, поворачивает. Этот летит, блядь. Идиот, блядь. Этот дебил, блядь, на Сузуки. Ну куда ты? Это вот, ой, блядь, возьмите. Поехали развернемся. Ну куда ты? Ну ты-то вот куда, Миш? Кондаков! Разбитый, потому что, блядь. Сообщение, да, Диана? Да, На мой пуховик в 2 раза. Нет, слушай, ну когда за клубнику начинают торговаться, это уже перебор.
долбоёб, а? Ты что за дурак такой? Блять, а всегда... Эх, бля. Срочно, оба. Сказать пусть. Второй. Срочно к академию, срочно ГАИ к академии. Ирин, скорую вызови. К академии, к академии. срочно. Срочно, тяжелый, двое. Твою мать! Искать непонятно что. Опа! Есть контакт. Вася, с него что-то идет. Смотри, чтобы он не бахнул. Не бахнет он? Пока еще спят. Это еще служит или он? Нет, он на пенсии уже. Ну, Саша, давно. он что, ёбнутый что ли? Или он специально, Саша? Да. А зачем? Ты же ничего вроде не сделал. Че он это? А что это за такие штуки специально? А ты посмотри, что он вытворил. И спасло ему жизнь. Серьезных повреждений он не получил, но сразу же был передан медикам. Ни хрена себе. Да, так еще и один же. И на бензинку не хватит. Ну, еще и один же я это сделал, слава богу, на оттяжке должен в любом случае один человек стать. Ух ты, ёбаный, ни хрена себе. Ёб твою мать. Да как он так умрел? Это она? Нет, он. Как он так умрился-то, блядь? А там вообще он разлетело все. Блядь, что мы сейчас... Жил, вот твою мать. Это вот это Нива, блядь, кемеровский ЦСМ. По-моему, все, он пригрелся, нахуй. Так и появилась идея разложить в стиральные автоматы белые носки с надписью «Тоже один» и адресом сайта знакомств.